Ще з давніх часів жінки мріяли розкрити секрет молодості та краси. Якщо раніше у них була лише матінка природа, то сьогодні існують безліч альтернативних способів і, наприклад, косметологія. І, Власне, до чого я це кажу? До того, що недавно мій колега Петрович вирішив мені сказати, що мені потрібно вколоти вітаміни а, і зробити ботокс. І, ага, я вирішила... і ти сказала йому, що йому потрібно вколоти, да і куди а, власне. І я вирішила розібратися в цьому питанні а, і в. Цьому мені допоможе Юля Зайцева, косметолог, яку ми вирішили запросити до нашого ефіру. Доброго ранку Доброго ранку, Доброго. і перше запитання до вас особисте зі мною все гаразд. Мені потрібно щось з собою робити. Все отлично. Возраст молодой, кожа сіяюча, здорова. Никаких уколів, нічого не надав. Дякую вам. Я передам Петровичу. Петрович, мені нічого не потрібно колоти. А ти подумай про це? І власне я знаю, що в косметологія буває двох дві різних направлень: це лікарська та естетична. Як розшарувати ці два поняття? Кстати, эстетическая косметология, да, это больше у нас подразумевается это нанесение различных мазок, то есть массажи лица, то есть более уходовые такие процедуры, да, а лечебная косметология более такие инвазивные процедуры, как инъекции, да, мезотерапия, биоретализация, да, или там контурная пластика, более такая глобальная, да, такое mm -hmm. омоложение или там антиэйдж. А, как Как понять, что нужно идти до косметолога? И с какими проблемами вообще нужно обратиться до специалиста? А, смотрите, да, к косметологу не обязательно идти тогда, когда вот именно есть какая-то проблема. Мы просто, это забота, так же самое, как мы идем, да? к иммунологу, врачу-терапевту, да, мы просто идем для какой-то профилактики. Так же самое, не обязательно идти к косметологу, либо дерматологу, именно с тем, что вот, вот мне надо идти все. Главное начинать это с профилактики, да? Это либо, если это возрастная, да, кожа, то есть не возрастная, а подростковая, да, или же возрастная кожа. А если есть какие-то первые признаки, да? Если говорить о пубертатном периоде, подростковом периоде, да, школьников, студентов, первокурсников, да, идет изменение гормонального фона, стресс, питание и так далее, да, окружающая среда наша. Естественно, то есть появляются какие-то проблемы, к да, примеру, подсыпание. То есть, mm -hmm. Когда только вы увидите на маленький очажок, тогда уже надо уже, уже обратиться к доктору. то есть не затягивать э процесс, так сказать, э разрастания или инфекции, или каких-то да, глубоких морщин. Лучше начать чуть-чуть постепенно, а потом уже по так сказать, далее, ну, вы знаете, далее, далее. знаете, просто сейчас лекарства очень много народными способами и считают это правильным, а не идти до косметолога. Я Народная медицина, она работает, но все должно быть комплексно, опять же, да, хороший домашний уход, лечебные процедуры, да, uh -huh. и почему и фитотерапия, иметь, естественно, это как... Допоміжний засіб, так сказати, к косметичним процедурам. Uh -huh. Uh -huh. Чим потрібно оперувати, обираючи косметолога? Uh, Сматритіда uh, спеціаліст індустрії красоти, да, косметолог. Должен быть обязательно с медицинским образованием, да, а, повышение квалификации, умение доктора правильно рассказать и объяснить а, о программе, о, о процедурах, да. Опять же, это должен быть налаженный контакт клиента с доктором, да, м -м -м, повышение квалификации доктора, естественно. Ну ось така ситуація, так вибираємо, от як часто буває в інтернеті, шукаємо косметолога, uh -huh. на що звертати увагу. Опять же, да, ми в більше степені, да соціальні сіті у нас очень масово да, Не встиг мастер только вот-вот почати свою роботу, і он уже так сказати правильно Залайканий. Залайканы, да, это не, это не всегда работает, к сожалению, да, много сертификатов тоже не говорит о том, что это качественный мастер. Эм, смотрим на отзывы клиентов, да, читаем, эм, что, э, да, если это говорить о социальных сетях, да, допустим, как о моих социальных сетях, я стараюсь э, клиенту максимально преподносить видеоролик, фотографию, какой-то отзыв клиента, да, опять же, мы не забываем, есть такое, сарафанное радио, да, угу. почему это тоже имеет место быть, когда уже были, знали и идем. То есть это тоже, естественно, будет. И непосредственно уже близкий контакт уже потом, когда уже клиент сам уже выбирает, уже на его поговорив. Угу. С ним уже выбирать не только тебя, как профессионального человека, а уже как и по личностям, насколько тебе комфортно с этим человеком, то есть насколько э, врач, да, косметолог от, отвечает на все твои вопросы, да, которые именно э, непосредственно хочет услышать клиент. А правильно навязывать думку клиенту с бок, боку э, специалиста? Нет, э, смотрите. Клиент всегда приходит с каким-то пожеланием. Вот я хочу, да, некоторые клиенты приходят, я хочу вот именно эту процедуру и только больше никакой процедуры, потому что клиент начитался об этой процедуре. Мы можем корректировать, помогать, подрассказать клиенту, как правильно, что лучше будет комплексно работать, чтобы получить максимальный результат от этой процедуры. Мы никогда не идем на поводу у клиента. Мы слушаем, принимаем во внимание и Делаем те процедуры, которые будут и клиент будет доволен, и мастер э, будет, э, так сказать, делать. Задоволення да, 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 задоволен. результатами. Да, да. Питання трохи практичного характеру насправді, де от межа, де займається косметолог, де лікар, який дерматолог, да? у нас цим займається угу. питаннями. Тобто, якщо людина має якісь проблеми, до кого угу. їй краще спочатку звернутися? До лікаря чи до косметолога? А, для начала, це врач, дерматолог, або венеролог. Це uh -huh. однозначно, тому що можуть бути нарушення, да, віді є на кожному покрові, а так же самое бувати которых мы, да, внешне не можем видеть. Это изначально обязательно дается врачу-дерматологу, да, сдачи каких-то определенных анализов, да, гормонального фона. Если это выраженные э, язвы, да, сыпи на лице, это берутся обязательно анализы. После этого врач корректирует либо медикаментозную терапию э, и уже советует, либо рекомендации идет уже по эстетической косметологии доработать какие-то уже эстетические проблемы на коже. Какие существуют технологии красоты? Инъекции не знаю, медикаментозные, аппарат не Да, это аппаратная медицина и инъекционная медицина, и также самый домашний уход, ну медикаментозный, да, как вы говорите. Це страшно. Я Ин инъекции, я за инъекции. Смотрите, все звучит, знаете, так страшно, от уколы, все, значит, я старая, некрасива. Нет, на самом деле все банально, процедуры довольно безболезненные, клиент практически бывает не выпадает в социальные среды и результативно. Но надо подходить, как говорится, с в здравом уме, да, то есть уже клиент должен быть подготовленным а, морально, что это будет инъекционная методика, да, все боятся только иглу увидеть, уже mm -hmm. боятся, то есть идти к косметологу, то есть в этом очень много есть альтернатив, инъекционным методикам, как без инъекциона, там, либо как карбоксотерапия без инъекционной, ну и многие другие есть альтернативы. Когда настает вик, роботы, инъекции. А, смотрите, если говорить о паспортном возрасте, да, то с 18 лет мы имеем право, да, mm -hmm. когда мы уже можем подписывать соглашение, а, когда он с паспорт на руках, ну и так далее. Тоже потребно подписывать года? Естественно, в кабинете косметолога договор о том, что соглашение а, об инъекционных методиках, потому что есть масса показаний и противопоказаний, да, обезопасить клиента и обезопасить себя как врача, как доктора. Естественно, там вклеиваются определенные вкладыши, когда проводилась процедура, оно умерло, то какой препарат, в котором объеме. То есть это мы все можем постепенно то есть прослеживать, когда был клиент, неделю назад, год назад. Мы можем скорректировать более правильную программу лечения той или иной эстетической проблемы. А когда рекомендуете делать инъекции? Смотрите, вот с 25 лет это более молодой возраст, да? Можно колоть и более такие глобальные, от 30, да, как биоревитализация, редермализации это уже с 25. 8-30 лет и далее уже можно уже подкалывать эти можно процедуры. Можно несколько порад для человеков, для того, как делать, вести какой образ жизни, для того, чтобы не колоть все чтобы максимально быть красивым. Сколько и что нужно делать? Не пить, не курить, заниматься спортом, да, мабуть? Это естественно. Обязательно. Это очень хороший сон. Не забываем, не о витаминах, потому что, к сожалению, с нашей окружающей средой без этого мы просто жить не можем. Обязательно питьевой режим. И больше позитива, ярких эмоций. И все будет вот, хорошо. Вот все это поможет сберегти твою природную красоту. Да, да, а потом да. уже можно и кого и не колотиться. Боже, и ну, страшно все. <laughs> Главное начинать с стимуляции, да. А, допустим, как я работаю со своими клиентами. Не обязательно сразу на укол. Да? Угу. Даже если клиент придет и скажет, сделайте мне инъекционную процедуру. Нам надо подготовить изначально клиента, да, подготовить мышечный каркас. Мы как пирог, да, по сути, печем, да, послойно. И так же самое мы работаем с лицом. Мы сначала подготавливаем мышечный каркас, делаем стимуляцию ткани, да, тур кожи иммунитет кожи подымал а потом мы уже говорим уже о более уже таких процедурах инвазивных угу. а вот периодичность о, здесь у меня инъекции а раз э -э -э. курс прокалывается да это может быть от 6 до 10 процедур раз в семь-десять дней то есть какао. Угу. еще такое вопрос, поживление шкиры витаминами. Это угу. безопасно и оно нужно? Да, подпитка витаминами, так как мезотерапевтические методики, э, в них заложены больше очень мощный состав витаминов кожи, который не хватает, да, в тех же кремах, которые не хватает нам, но профессиональная косметика, которая как раз пролонгирует действие инъекционных методик, да, витаминов в лицо, естественно, она хорошо активно работает. Что делать, чтобы выглядеть чудово? Вот скажите, без втручания специалистов, ну и женщинам также. Да, вот женщинам самое. За мужчинами мы разобрались, а вот за Смотрите, это обязательно, как я и говорила, да, сон, хорошее питание, и хороший домашний уход. А, бывает не сколько можно прийти к косметологу, а главное купить хороший профессиональный домашний уход. Это хорошее умывание, тонизация, маски, печи под глаза, да, а, скрабирование. Когда у вас такой набор, арсенал такой небольшой, которого, в принципе, хорошей косметики хватает продолжительностью на год, качественной косметики, то бывает косметолога можно посещать, в принципе, два раза в год для профилактики, там, а, очистить немножко Кож, да, как чистки лица. И, в принципе, уходить на домашний уход. Э, это залог. Конечно, угу. здоровая кожа, иммунитет кожи. Угу. Ну что ж, дякую, что завітали до нас в гости, поделились секретами продолжения молодости и красоты. не будем рухатися дальше, переходить на черговую рубрику.